Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Кофе. Дорогие мои зрители, всех вас сердечно благодарю за ваши лайки, хорошие добрые комментарии, за вашу поддержку, за ваши просмотры. Земной вам поклон! Давайте сегодня на этой замечательной чашечке посмотрим такую тему. Что стучит, что гремит, что уже на пороге у вас стоит. Смотреть я буду на ближайшие 5-7 дней. Если тема интересна, присоединяйтесь и давайте вместе посмотрим. Что стучит, что гремит, что на пороге у вас стоит. Так. Здесь какие-то вопросы из вашего прошлого. Прошлое напомнит о себе. Будете с кем-то разбираться, либо с чем-то разбираться. Смотрите, ситуация, в принципе, для вас положительная идет. То есть это нужно сделать для вас, для вашего дальнейшего будущего. Просто как-то врасплох вас это все застанет. Да, будете думать об одном, а произойдет немножко все по-другому, либо другое. Здесь человек, с кем нужно разобраться, либо с кем нужно определиться, либо поставить точку, запятую, да, вот будете разбираться с кем-то человеком из вашего прошлого. И опять же, ситуация еще какая-то идет. Вот одно на другое накладывается. Но у вас линии светлые, хорошие. Это говорит о том, что все закончится очень положительно для вас. В блюдце, ну вот денежная масса вам тут вышла, денежная кучка. Ждите денежку, денежка придет. Может быть, вы уже ждете, там, рассчитываете на пенсию, на зарплату, на премию. Может быть, вам кто-то пообещал, что вот я там заплачу, дам, выдам. Вы эти деньги 100% получите. Считайте, что они уже у вас в кармане. Только важно будет распорядиться как-то правильно этими деньгами. Не спустить все за один день, там, либо за несколько дней. Сумма, в принципе, приличная идет к вам в карман. Так, еще кто-то будет задерживаться, опаздывать. Может быть, какая-то встреча будет переноситься. Это не критично, но вы почему-то будете нервничать. То есть это нормально, все в жизни бывает. Вот, не нервничайте, всему свое время, все произойдет, все случится. Ну, немножко с небольшой задержкой. Так, еще у вас вышла какая-то змея, но она прям какая-то покалеченная, пораненная. Кому-то из ваших недоброжелателей благодаря вам прилетит, причем больно будет. Либо это действительно как факт, да? Кто-то хотел подставить вас, а подставился сам. Либо человек что-то против вас там думал, затевал, но и, как знаете, обратка полетела, как бумеранг, да, прилетел, вот получит именно за вас, за то, что против вас делал, либо хотел сделать. Так и так может отыграться. Вы прямо узнаете и так и ахнете, скажете, ну надо же, да? Ну надо же, есть же все-таки справедливость на белом свете. В принципе, здесь больше как приятная даже какая-то новость идет. Так, чашка. Ух ты. Ой, смотрите, вам кто-то руку протянет. Вы лежите на спине. Нет сил подняться, нет сил встать. Опять же, это может быть в переносном смысле. Ну, допустим, какая-то ситуация, которую невозможно решить. У вас не хватает сил, у вас не хватает времени, у вас не хватает возможности. Да? Вы в положении лежите на спине, и встать вы не можете. Здесь именно человек протягивает вам руку и вот говорит, все, вставай, я тебе помогу. Опять же, помощь может быть как и физическая, так и материальная, так и другие виды помощи могут отыграться. Человека этого вы прекрасно знаете. Человек себя, кстати, в вашу сторону по-разному проявлял. Ну, вот видите, в этот раз идет помощь, поддержка поможет встать. Также, мои хорошие, кто болеет, приболел, у кого самочувствие не очень, то здесь вот четкий знак того, что вас вылечат. Например, обратитесь к специалисту, к доктору, назначит вам хорошее лечение. Да? То есть протянет руку, поможет вам встать на ноги. Хороший знак. Так, еще. Здесь пожилой человек вышел, в возрасте, да, старше, чем вы. Человек с претензиями к вам
с каким-то даже обвинением, как с нападкой даже в вашу сторону идет. Пятерку готовит, но пятерка не случится. Как в последний момент либо что-то поменяется, либо встреча не состоится, либо у человека глаза раскроются, что в принципе и что это я буду ругаться, да, все хорошо, все нормально, либо все хорошо, нормально закончилось. Так, выходит мне дорога, причем дорога очень ранняя, прям рано-рано куда-то вы пойдете, будете собираться. Когда будете собираться, готовьтесь как с вечера. Здесь такой риск пойти и вернуться обратно, то есть что-то забыть, там, забыть кошелек, забыть очки, забыть, может быть, какие-то важные документы. Все проверяйте перед выходом из дома, потому что дорога петлей идет. То есть вы в попыхах собираетесь, выбегаете, там, добегаете буквально там, до остановки. Понимаете, что вы что-то забыли, разворачиваетесь, бежите обратно домой. То есть здесь нужно это предотвратить. Не просто важно, но и нужно, да, чтобы вы туда-сюда не петляли, а именно делали свои дела, и нигде не опаздывали. Какой-то непростой разговор с мужчиной на повышенных тонах. Причем как взаимно острая, обоюдоострая ситуация идет. Вы ему, значит, слово, он вам 10 в ответ. Потом, значит, он вам слово, вы ему 10 в ответ. Ну, в общем, как-то стычка даже такая небольшая происходит. Мои хорошие, это утопия. Спорить, ругаться – это утопия. Так вы вопрос не решите. И смотрите, вы глухи к этому человеку, вы не слышите, что он хочет вам сказать. Вы сразу уходите в обиду. И то же самое происходит с этим человеком. Здесь как-то нужно по-другому, как-то конструктивно решать все вот эти разногласия и научиться каким-то другим образом, наверное, высказывать свои претензии. Тут большой риск просто разругаться в пух и прах, да, в хлам разругаться и не решить вопрос, да, а еще больше как бы неприятностей себе нажить. Подумайте, как вы можете обыграть эту ситуацию, и не влазьте, пожалуйста, в споры. Вообще, это категорически сейчас вам не подходит и ни к чему хорошему не ведет. Научитесь, либо придумайте, как вам донести для вас важную информацию другому человеку. Так, две дороги, одна на другую накладывается. Куда-то вы пойдете по делам, либо поедете по делам, и попутно еще что-то порешаете, сделаете, добьетесь. То есть такой прям день у вас идет где-то вот в серединке загаданного срока. Очень такой удачный, когда вы, как говорится, сразу двух зайцев убиваете. Тут какое-то осознание у вас, осознание и принятие. Может быть, вы к кому-то либо к чему-то очень категорично относились, были настроены, да, вот прям в штыки, да, в штыки. Как пересмотр своего отношения, пересмотр восприятия всей этой ситуации. Вы знаете, вам станет намного легче. Как, знаете, стресса меньше станет. Вот не могу сказать, что вы смиритесь, скорее вы как примите как должное и скажете, ну, все люди разные, каждый живет по-своему, да, либо все в жизни бывает, что я тут кипячусь, да, все, в принципе, неплохо, легче, вам вот на душе легче становится. Так, и здесь кто-то будет настойчиво предлагать вам свою кандидатуру в виде попутчика, в виде товарища, там, не знаю, пообщаться, поговорить, что-то вместе сделать. Прям человек лезет, вам прям под левую руку лезет. Непонятный помысл этого человека, и вас это будет немножко раздражать. Особенно, если это человек новый, либо человек, с кем вы мало общались. Значит, мои хорошие, я не вижу негатива, но я вижу, что человек ищет какой-то выгоды. Выгоду, да, ищет выгоду. Может быть, вы обладатель какой-то важной, ценной информации. Может быть, вы что-то умеете, знаете, либо у вас получается лучше, чем у других. И человек решил к вам, значит, подлезть, подмазать, да, чтобы воспользоваться тем, что есть у вас, либо тем, что вы умеете делать. Ну, такого типа друга разыграть, там, рубаху парня, либо девушку. Да, вас ваша интуиция не обманет. Да, здесь кроется именно выгода. Выгода. Не чисто человеческий интерес. Вот ты хороший человек, я хочу с тобой общаться. А вот какую-то выгоду ищет. То есть ваша интуиция вас не обманет. Смотрите, здесь у вас петушок вышел. Петушок. Но он, правда, стоит немножко у нас
вертикали. А это говорит о том, что нужно будет приложить усилия. Приложить усилия, чтобы повернуть удачу к себе, либо чтобы обратить на себя внимание. Мои хорошие, для достижения цели все средства хороши. Не думайте о том, что кто-то обо мне плохо подумает, плохо скажет, там, посчитает, что я там такой-сякой человек. Это вообще вас не должно волновать. Вас должна волновать ваша цель. Какими путями вы к ней идете, не важно, абсолютно не важно. Важно дойти до своей цели. То есть ваша задача этого петушка перевести в горизонтальную плоскость. А то он у вас так и застрянет в этой вертикали. Ну, допустим, открылась вакансия у вас в компании. А вы ходите и думаете: ой, как же я хочу занять эту вакансию. Ну, стесняюсь идти к начальнику. А вдруг мои коллеги подумают, что я там подхалим, либо что я там себя, грубо говоря, продаю. Да? А если вы подойдете, поговорите, то, возможно, вакансия сразу станет вашей. Но это как пример я вам привела. То есть здесь нужно именно идти к своей цели, неважно каким путем. И уж совсем не заморачиваться, кто обо мне что подумает и скажет. Семья очень много времени будет у вас занимать, семейные вопросы, семейные ситуации. То есть вы прям крутитесь вокруг своих близких, родных людей. Очень много отвлекаетесь вы на семью и на решение семейных вопросов. Где-то будете себя игнорировать, свои потребности, и больше посвящать себя другим. Это, конечно, похвально, вы молодец, но собой пренебрегать тоже не стоит. Действительно, нужно как-то научиться, приловчиться, чтобы и там успевать. На себя почаще внимание обращайте и тратьте времени больше для себя, для своих каких-то интересов. Семья ваша никуда не денется. Там все люди взрослые, самостоятельные, и сами могут разобраться. Они просто уже привыкли, что вы у них, как, извините, на побегушках. Вот, и просто уже могут требовать. Требовать, либо просто сидеть и ждать. А когда же вы придете и все тут порешаете, порядок наведете, есть приготовите, там, постираете, всех спать уложите, да? Ну, то есть как немножко на голову садится ваше самое близкое, родное, любимое окружение. Это неправильно. Так, дальше идем. Здесь мужчина, вопреки каким-то вашим ожиданиям, вдруг себя очень ярко начнет проявлять. Но опять же, вы все разные. У кого-то муж не работает, там, у кого-то парень там, не делает серьезных шагов к соединению, да, к укреплению ваших отношений. А у кого-то мужчина там, обещает там, все время что-то сделать и не делает. Да? Вот у всех по-разному отыграется. В эти ближайшие дни, которые мы просматриваем на чашечке, мужчина просто будет рвать и метать в хорошем смысле этого слова. То есть за долгий-долгий период по-настоящему себя проявит именно как мужчина. То есть будет вас и радовать, и удивлять, и даже в какой-то степени восхищать. То есть вы ждете, что опять будет там на диване сидеть, телевизор смотреть, либо там с друзьями куда-то завеяться. А нет, он будет сидеть с вами, он будет вам помогать, он будет работать, он будет зарабатывать, будет проявлять невиданную доселе активность. Ну или, например, вы встречаетесь, мужчина там избегает серьезных разговоров, серьезных предложений, а тут его просто прорвет, что вот давай семью, ребенка, хочу, пошли там подадим документы в ЗАГС, да, и вы просто будете сидеть и думать, ну надо же, как долго я ждала этих слов. Мужчины радуют на самом деле. Так, еще важный момент. Ваш друг, ваш приятель, близкий человек может себя некрасиво повести в вашу сторону. Поступок, которого вы не ждете, действия, которого вы не ждете. Смотрите, все мы люди, всем нам свойственно ошибаться. Не судите по одному поступку, не судите. Всегда старайтесь близким людям хотя бы еще полшансика, но дать. Может быть такое время, может быть человек действительно там устал, заморочился, какие-то проблемы существуют, да? Не ругайтесь со своими друзьями, не ругайтесь со своими подругами. Дайте шанс. Ну, так и скажите, мне неприятно то, что ты делаешь, либо зачем ты это делаешь. Да? Поговорите об этом. Не надо отворачиваться, не надо обижаться. Потому что я вижу, что вы от своего друга просто отвернулись, спиной стоите, ваш друг пытается вас там
ну, развернуть, грубо говоря, да, хотя бы узнать, что случилось, а вы такая, нет, все, обиделась. Так делать не надо, так поступать не надо. А здесь я не вижу злого умысла со стороны вашего друга, вашей подруги, просто ну, какое-то стечение обстоятельств идет. Так, у кого запланированы на следующую неделю важные встречи делового характера? Опять же, это может быть бизнес-вопрос, это могут быть вопросы со всякими документами, бумагами, госструктурами, банками и какими-нибудь там правовыми учреждениями. Может быть, вам что-то нужно получить, да, либо о чем-то договориться, какой-то процесс начать, либо наоборот закончить. Мои хорошие, будьте внимательны и готовьтесь к тому, что все будет гораздо дольше по времени, чем вам, например, обещали. Либо гораздо сложнее, да, по процессам, чем вам тоже говорили. Просто для вас какой-то большой неожиданностью станет, что процесс затянется, либо процесс будет очень долгий, либо нужно будет собрать какой-то огромный пакет документов. То есть, может быть, вам вербально на словах сказали одно, а по факту будет совершенно другое. Это не значит, что вас обманули. Это значит, что просто неполную информацию вам передали. То есть, в принципе, вот кто-то у меня впряжется в какую-то бумажную волокиту и достаточно долго будет вот бегать там из кабинета в кабинет, собирать какие-то бумажки, справки, не знаю, писать какие-то обращения, заявления. Целую папку документов насобирает человек. А хотя человеку говорит, да ничего не надо, просто придешь, мы сделаем. Вот. Если надо, так надо, конечно, делайте и понимайте, что если не вы, то никто. Да? Если вы этим заниматься не будете, то кто это ради вас делает, либо для вас делает. Надо, мои хорошие, придется побегать. Так, еще у меня идет приятный визит. Но здесь вот больше похоже как на доктор. Доктор, косметолог, дантист, да. Человек в белом халате, грубо говоря. Очень приятный визит. В чем заключается приятность? Кто-то рассчитывает, например, идете вы к стоматологу и понимаете, что сейчас отдадите просто все деньги, еще и должны останетесь. А окажется, что гораздо дешевле человек возьмет за работу. Да, либо вообще, в принципе, там гарантийный ремонт может быть, да. То есть, может быть, какая-то небольшая проблемка, которая будет стоить, просто там смешные деньги. Либо вы идете, например, просто к доктору и думаете, ой, сейчас выпишет мне лекарств на все деньги мира, и что же я буду делать? А кажется, что есть препараты, которые хорошие, качественные и стоят недорого. Либо они могут быть, там, не знаю, по страховке вами получены. То есть тоже очень приятно будет. То есть человек в белом халате вас радует. А кто-то из вас пойдет, например, за анализами, да, за результатом по анализам, по тестам. И вы там настроены на то, что сейчас вам скажут, ага, у тебя такое там сложное заболевание, и все, пропало, да, надежды нет. А вам скажут, ничего страшного, ерунда какая-то. Да, все это лечится, все это убирается, это временное состояние. Тогда человек в белом халате вас радует. У вас практически в чашке очень большая лодка. В лодке высокий человек, сильный человек, а за ним кто-то поменьше. Лодка причаливает к берегу. Для вас это большая удача. Для вас, но вы не в лодке, вы стоите за лодкой, вы возле кормы стоите. Смотрите, возможно, кто-то приедет, возможно, кто-то вернется. Возможно, кто-то объявится, да, вот по-всякому может отыграться. Но для вас именно, смотрите, буква У над вами. То есть это большая удача, что эта лодка возвращается, что эти люди возвращаются, либо приезжают. Там еще будут другие люди, как искать внимание, либо тоже приходить навстречу. Но именно вам улыбнется удача. А этот большой человек, какой-то важный человек. Сильный, важный человек, авторитетный человек. Но вы все разные, у каждого по-своему отыграется. Поэтому имейте в виду, приезд каких-то людей, либо возвращение каких-то людей сулит вам большую удачу. Так, еще у меня вышел человек с ключом, ключ в голове. Есть человек, который знает все ответы на все ваши вопросы. Но к этому человеку как-то сложно попасть,
Может быть, вы пытались, либо ждете встречи с этим человеком. Встреча будет очень короткая, очень короткая. Поэтому, если у вас много вопросов, запишите все это на бумажке. Вот просто запишите и просто зачитайте. И старайтесь, я не знаю, то ли диктофон включите. У вас не будет времени расспросить, у вас не будет времени переспросить. Встреча произойдет встреча и разговор произойдет в очень короткий промежуток времени. Поэтому здесь важно подготовиться. Ух ты. Но в донышке у меня семья. Почему-то мужчина стоит, как за порогом стоит мужчина. Девушки, женщины, если ваш мужчина в командировке, куда-то уехал, либо, в принципе, у него такая разъездная работа, допустим, да, мужчина-водитель, либо мужчина, может быть, какой-нибудь ответственный служащий, который постоянно в командировках. Девочки всю неделю будут ездить туда-сюда, туда-сюда, а вы постоянно будете ждать и встречать. Если ваш мужчина где-то прям долго-долго был, то он возвращается, причем в эти дни, и возвращается он каким-то поумневшим, извинившимся, таким, знаете, как вот наконец-таки дошло, где его дом, наконец-таки он понял, кто вы для него и вообще насколько ему важна семья. То есть как-то совершенно по-другому себя будет вести, и даже вот тембр голоса будет меняться, когда он будет с вами говорить, либо с детьми. То есть на это еще будете обращать внимание. Если вы мужчина, то вас ждет либо встреча, либо знакомство, и так может отыграться, с очень прекрасной женщиной с детьми. Вот, может быть, это ваша бывшая жена, может быть, это ваша настоящая жена, а может, это ваше будущее. Да? Кто знает, это жизнь. Но здесь именно, видите, да, семья, и мужчина чуть дальше стоит. Кстати, у кого-то отыграется, что мужчина вернется с победой, потому что он идет в знаке Овна. С победой. Причем, знаете, как говорят, на понтах, да? Такой прям крутой-крутой. Я молодец, я победитель. Так, мои хорошие, на этом все. Спасибо за внимание. Всем пока-пока.